Привет, Замарагис. Мой черный человек в костюме сером. Он был министром, домоправым, офицером. Как злобный клоун, он менял личины и бил в поддых внезапно, без причины. И, улыбаясь, мне ломали крылья. Мой хрип порой похожим был на вой. И я немел от боли и бессилья и лишь шептал: «Спасибо, что живой». Я суеверен был, искал приметы, что, мол, пройдет, терпи, все ерунда. Я даже прорывался в кабинеты и зарекался больше никогда. Вокруг меня кликуши голосили: «В Париж мотает, словно мы в Тюмень, пора такого выгнать из России». Давно пора, видать, начальству лень. Судачили про дачу, про зарплату, мол, денег прорва, по ночам кую. Я все отдам. Берите, берите, без доплаты, трехкомнатную камеру мою. И мне давали добрые советы, чуть свысока похлопав по плечу, мои друзья, известные поэты. Не стоит рифмовать, кричу, торчу, и лопнуло во мне терпенье жило. И я со смертью перешел на «ты». Она давно возле меня кружила, побаивалась только хрипоты. Я отсюда скрываться не намерен, коль призовут, отвечу на вопрос. Я до секунды жизнь свою измерил, и худо-бедно, но тащил свой воз. И знаю я, что лживо, а что свято. Я понял это все-таки давно. Мой путь один, всего один, ребята. Мне выбора, по счастью, не дано.